Сядьте поудобнее. Закройте глаза. Сделайте несколько глубоких вдохов. Руки положите на колени. Представьте, что вы сидите на огромной поляне на краю леса. Виднеются березки и ели. Голубое чистое небо с облачками белого цвета. Их много. Они разной формы медленно плывут по небу. Все залито теплым солнечным светом. Прямо перед вами огромный, сложенный из больших веток костер. Он еще не горит, но потихоньку разгорается снизу. Вы видите, как огонь потихоньку разгорает нижние ветки. Слышится потрескивание, и он поднимается все выше и выше. Вы чувствуете тепло от костра. Появляется дымок. Вам хорошо и приятно. Поднимаете голову вверх, и где-то высоко в небе летят птицы. Вы их видите. Костер разгорается все сильнее и сильнее. Вы смотрите на огонь. Меняют форму ветки. Огонь их выгибает. Пламя огня уже стремится к небу. Вы протягиваете руки к огню, чтобы ощутить сильнее его тепло. Вам хорошо. Вы наслаждаетесь. Костер очень высокий. Языки пламени охватывают его весь. Он пылает. Вам горячо, и вы двигаетесь от него дальше. Вы смотрите на небо. Оно начинает темнеть, и вы видите костер со всех сторон. Ему еще долго гореть. Край леса становится темнее. На его фоне костер играет очень яркими красками. Тепло разливается по всему вашему телу. Вы чувствуете это тепло. Темнеет все быстрее и быстрее, и вот уже поляна освещается светом от костра. Исчезают резкие очертания деревьев. Красивый вечер. Огонь завораживает. Вы ни о чем не думаете. Просто смотрите на языки пламени, которые меняют цвет и появляются то в одном месте, то в другом, то выше, то ниже. Вам хорошо и тепло. Вы наслаждаетесь.